на конкурс для лабиринта.ру. Стихотворение читает Сапрыкина Настя, 10 лет, 4 класс, школа номер 24, город Рыбинск. Дмитрий Румата, не смею говорить я о войне. Не смею говорить я о войне, но я скажу, есть родственная память. Не дай нам Бог увидеть во сне того, что было пережито вами. Не смею говорить я о любви, я не прощался с милой под славянку. Не разлучались мы у нас бои, снаряды, самолеты, танки. Не смею говорить я о беде, не иссыхал от голода блокадным. Но я скажу о крашеной звезде, что от дождя ржавеет на отрадном. Но я скажу о слезах матерей, что у окошка не дождались сына. Но я скажу, товарищ мой, налей за дедов и отцов седины. Но я скажу, товарищ, поклонись защитникам Отечества, России, и постарайся лучше сделать жизнь для тех, кто жертву в жизни приносили. Ни слова вам не скажет о войне и тот, кто в ней прошел все муки ада. Прошу, друзья, сейчас поверьте мне, его про это спрашивать не надо.